На Красногращині тривають заходи з благоустрою в рамках Всеукраїнського екологічного двомісячника за чисте довкілля. Так, зокрема, у суботу, 20 квітня, чимало підприємств і установ різних форм власності, представники влади та громадськості активно долучилися до Всеукраїнського дня благоустрою територій населених пунктів. Трудові колективи масово прибирали закріплені території від сміття, білили бордюри та висаджували квіти на клумбах. У центрі міста представники районної державної адміністрації на чолі з головою Романом Кварт... Тенком посадили на алеї вздовж півкола кілька десятків саджанців каштанів та липи. Мене не так багато часу, і вони мають стати окрасою цього куточка нашого міста, завітав голова районної державної адміністрації того дня і до представників об'єднань співвласників багатоквартирних будинків на вулиці Лермонтова, 66 та будинку номер 4 що на третьому мікрорайоні. Роман Квартенко поцікавився, як тут здійснюються заходи з благоустрою, та пообіцяв надати підтримку представникам об'єднань. тем, кто что-то делает. Ну, мы да. готовы вам помогать. Спасибо. Вот эта маленькая Ой. помощь, это, это то, Правильно, что... Правильно, спасибо. Вы, вы, вы... у нас. Да, форбунем. вот это все будет... Да, еще раз пофарбуем. Ну, вроде бы, это врачами тратили, я думаю, что мы, Владимир Иванович, и этот, обращайтесь, мы всегда найдем то, что нужно помочь, мы поможем. Да. Потому что тот, кто делает, нет, тому нет. надо помогать. Мы, э, насколько я понимаю были проблемы, которые говорят о той отмозке, да, которая да, да, она уже ушла всех да. под это и будем мы делать... думали мы думали сегодня помочь и как спасибо раз... вам большое мы за материал спасибо вам что мы еще с... что еще нужно для того чтобы организовать эту работу и еще песок если можно потому что мало наверное. все песок да. будет в понедельник будет песок хорошо спасибо вам обращайтесь Загалом того дня голова районної державної адміністрації побував у різних куточках міста та району. Практично скрізь трудові колективи, підприємці та звичайні красноградці наводили лад у своєму рідному місті. Належним чином були організовані вивіз сміття, побілка дерев і бордюрів. Як зазначив Роман Квартенко, подібні заходи стануть в районі традиційними. Я хотів би сказати, що сьогодні, звісно, праздник и для всей Украины, и для Краснорачины, потому что День охраны окружающей среды – это тот день, когда все, и согласно тех постановлений, которые издал премьер-министр Украины, сегодня объявлен днем всеобщим субботником. Но я считаю, что самое, наверное, лучшее – это то, что сегодня мы объездили много Тех мест, где сегодня и в ОСББ, которые сегодня тоже провели субботник, и в Центральном парке, сквере возле площади. И здесь мы видим, что сегодня все управления, организации, частный бизнес сегодня вышел для того, чтобы навести порядок в нашем городе. Я думаю, что этого дня одного недостаточно, и мы будем продолжать, потому что все за один день не сделать. И, честно говоря, вот так... Культура, экологическая культура, которая сегодня присутствует у наших э, жителей и города Краснограда, и Красноградского района, она очень слабая. Поэтому мы будем э, заниматься вопросами охраны окружающей среды, э, санитарно-экологического состояния. То есть приведем в тот нормальный вид, в котором должна сегодня существовать э, природа, и в ней должен существовать человек. Долучилися до заходов с и представники местного самоврядування. За инициативой міської и районной рады приведено в порядок территорию парка за многопрофильным лицеем. Благоустройство города – это, конечно, прежде всего основная задача местной власти. Чистота и порядок, как в каждом доме, так и, наверное, в нашем городе – это приоритеты, которым мы будем уделять внимание. Сегодня действительно праздник, который, ну, мы можем сказать, праздник труда когда мы убираем у себя, когда это чисто, это радует, это еще показатель, когда мы относимся по-хозяйски, потому что у нас есть, мы заезжали в ОСББ, это дома, которые есть собственники, там действительно приятно посмотреть, и люди по-хозяйски относятся. Мы когда относимся также по-хозяйски к территории города, где мы не мусорим, а убираем, то это будет результат, и мы это будем развивать. Это весна только началась, это первые акции, я думаю, что мы увидим, что город будет наш чистый, красивый, и на этом мы не остановимся. И, конечно, хочу выразить глубочайшую благодарность всем красноградцам, которые откликнулись на призыв местной власти, администрации. Эта акция является всеукраинской. И мы вышли, поддержали. Каждый потратил свое личное время, но я думаю, что результаты видны.